Будем ужинать с пиццей. Маргарита. Просто помидор, сыр и все. Ох, сейчас как поедим. Всем приятного аппетита. И нам тоже. Опа. Друзья, что я опять нарисовалась? Сейчас. Краска бежит. Привет, други. Время без 20. Без 29. Да, без 29. Спать хочу, не могу. Я вот почему думаю, ну что мне каждый вечер... Я, замечаете, на комментарии поздно отвечаю или на утро отвечаю. Потому что маме 8:30, 8:20 последние капли закапываю глаза, свет выключаю, ну, в коридоре, в комнате, а у нее там ночник горит. Она спит. Я думаю, ничего не делаю, потому что когда нужно, мама плохо слышит. Когда вот так вот вечером там что-то делаешь, мама говорит: ты что там делаешь? Там гремишь, там или что-то делаешь на кухне, там это. Поэтому маму укладываю, дверь закрываю в зале, и все. Собакам даю, кушать даю, с постель стелю, ложусь, начинаю или кино смотреть, или на комментарии отвечать. И это, считайте, уже 2 года так. И у меня в сон клонит, в сон. Я вот думаю, сейчас 8:30, ну 8:30 грубо будем говорить. Ладно, не 8:30, 9, скажем, вечера. Летом я говорила, да, на 2-3 мероприятия позвали. Обычно начинается у нас, ну как везде, наверное, в 6 вечера. Это в 6 вечера начнется, где-то к 9 часам все, я уже спать буду хотеть. Там будут все танцевать, гулять. Я где-то в сторонке на стульчике возле стеночки сяду и буду спать, дремать, наверное. Чуете, это волос, хоть одно полезное дело сделать. Сколько я вам говорила, надо волос покрасить, надо волос покрасить. Тут маме первый раз закапала глаза, легла, и смотрю, мне глаза закрывают, спать охота. Думаю, блин, сейчас я просплю, во-первых, мамино время, мама будет опять бурчать. Во-вторых, опять волос не покрашу. Думаю, надо встать, чтобы сон этот. И вот так полусонными глазами покрасила волосы, такую прозрачную шапочку надела сверху вот эту вот. Это я вам показывала. Мамина шаль, козий, не меха, а козья шерсть. Это как немножко колючая. Я эту шаль помню еще, мама, я когда маленькая была, мама работала еще приемоздатчиком. И вот она куфайку выдавали, куфайку надевала, и вот эту сверху вот так вот повязывала, вот так вот. На поясницу я показывала, на штопанной, перештопанной, на квадратной, я пополам свернула на уголок, заштопала, прошила и на поясницу завязываю. У мамы есть две пуховые шали, такие коричневые, но они мягкие, они тянутся, их как-то жалко вот, ну, завязывать. Один на диване лежит, я нет, укрываюсь. Один там, одна шаль там наверху, и одна серебрянка, да, белая, ажурная такая, тоже там у шкафчики. Вот. И повязала. Там горячо, правда. Сейчас с вами поговорю и пойду смою голову, волосы, помоюсь и лягу спать. Сейчас что еще? Почему я включилась? Симона там где-то храпит. Симона спит в коридоре или в спальне там на одеялах лежит. Каждую ночь она там где-то на тумбочку залазит. Акустика же. И ночью-то слышимость хорошая. И она каждую ночь храпит, друзья мои. У нее мордочка, видите, у кошек обычно такие мордочки, а у нее приплюснутая, как у мопсов. И мне брат говорил, говорит, у мопсов, вот этих вот, у бульдогов, вот еще каких-то собак. И вот у Симоны это искусственно выведенные породы, и поэтому у них вот здесь это как-то нарушенное, они поэтому храпят. Как мужик храпит, друзья мои, как мужик.
Это хорошо, она сейчас перестала со мной спать. А то она в ногах ляжет и храпит. Заденешь, она недовольная такая. Или возьмет так лапками, поцарапает, чтобы я не трепыхалась. Я вот лежу. Сейчас в коридоре спит, но храпит страшно. Или храпит, или вот стонет так. Или нос забит, или что. Я вот ночью, каждую ночь думаю. Ведь многих, вот, в основном мужчины же храпят. Как жены спят с таким храпом, при таком храпе. Я помню, у меня папа похрапывал. А когда вот так немножко с гостей придет, так вообще... Мама его раз под бок, он перевернется, отвернется. Вот, и в детстве как-то не замечала, что ли, вот этого всего. Но у меня первый и второй муж никогда не храпели. Только единственное, второй муж, когда в дрова привозят и приносят его, приводят, он храпя. Ляжет, рот открытый, храпит. Поддых, тык-тык, переворачивается на ту сторону, и все. А когда, я говорила, когда коронавирус был, дочь с зятем, с дочкой, с внучкой моей, они вначале были у ее свекрови, у свати моей. Но у нее одна комната в центре города. И они там все, считайте, сватья, зять, дочь и внучка. Четвером в однокомнатной квартире жили. Потом не знаю. Ну, это, помните же, когда корона была, это психологический стресс, потому что люди привыкли на работу ходить, там вечером встречаться или там где-то по командировкам. А тут никуда, ни в магазин, ни на улицу, никуда. Там некоторые же и подъезды закрывали, дежурили возле подъездов. Ой, пишет опять. Сейчас. Вот так сделаю, здесь что-то здесь бежит. Вот. Руки выбросила. И возле подъезда дежурили, не выпускали. Поэтому это эмоциональный и психологический стресс был для людей. И, видимо, они в том же состоянии были. В общем, не знаю, что там случилось, разосрались. И дочь с зятем, с внучкой уехали к моему сыну в двухкомнатную квартиру. И причем сын недавно говорил, в тот раз, когда ночевал, с ночевкой приезжал, что-то разговорились, он говорит, блин, тогда, говорит, помните, когда коронавирус был, говорит, получается, в спальне, в маленькой комнате спала дочь с внучкой, а в зале там две софы, такие по 1,5 метра. На одной софе спал зять, на одной сын спал. И сын говорит, блин, капец, он храпит, говорит. Я всю ночь спать не могу, говорит. Я говорю, ну надо было разбудить, говорит, да маме бесполезно, говорит, подойду, я его разбужу. Ну чё? Он говорит, ты перевернись на бок, ты храпишь. Перевернется, еще хуже, говорит, храпит. Храп истошный. Но дочь никогда мне не жаловалась, что муж храпит. Я, слава богу, с зятем, с дочкой в одной комнате не спала. Я уже здесь жила, а здесь они... А нет, здесь они ночевали несколько раз. Но я сплю в этой спальне, они через коридор в той спальне спали. Поэтому я дверь закрывала и там, и здесь, и не слышала, честно. Когда беременна ходила с дочерью на сохранение, говорила же, где-то, знаете, 21 день полежишь, потом где-то на неделю отпускают, домой помоешься, пока дома побудешь, потом опять потому что у меня до этого 2 выкидыша было, и угроза выкидыша ложили опять на сохранение, чтобы сохранить беременность. И вот я помню, меня положили в один роддом, в патологию, а там, получается, палата вот такая узкая, вот так кровать, и вот так 2 кровати, вот так 4 кровати. Я здесь лежу, ночью, вечером отбой, бабы все ложатся спать, только засыпать. Я, считай, возле окна спала, здесь я, вот здесь вот другая женщина, и там внизу, на той стороне или на этой стороне женщина лежала. Только свет потушили, какое-то время проходит, я только засыпать. И знаете, такой храп, вот кого-то, знаете, вот занозды так вдернут, как быков,
и тянут, знаете, такой тянущий такой храп. Я уже и так, и так, и так, и так лежала. Потом встала, подошла к ней, разбудила, чё? Я говорю, ну, ты храпишь, вы перевернись на бок. На бок перевернулась, тихо. Я пока с таким животом пришла, на кровать легла, еще панцирная сетка же вот такая, провисаешь, еще живот здоровый, там, не знаю, сетка растянут, советские же кровати, там чуть ли не попой до пола достаешь, лежишь, как в коконе. Только легла, удобное положение приняла, только глаза закрываю, и та женщина, которая храпела, она как начала зубами скрипеть, вот так вот, знаете, вот так, как соловей, чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ох, я думаю, блин, лучше бы она храпела. Не могу, знаете, прямо, знаете, так вот скрип. Думаю, сейчас зубы, наверное, до десен сотрет. Вот такой скрип. Другие две женщины, молодые все были, другие две женщины вообще спят, вообще ноль эмоций. Сопят, ну, та заскрипела зубами. Они на бок перевернулись и спят. Я и так лежу, и так лежу, и так лежу. И неудобно, человек же не специально это храпит, не специально же зубами скрипит. И так лежу, думаю, блин. А мне приносили, я всегда любила эти морские камушки, вот изюм в глазури, или арахис в сахаре. Я, блин, в тумбочку залезла, достала этот. А, нет, такие любила. Еще помните, кто помнит, этот зеленый горошек, дрожжи был. Мелкие-мелкие такие зеленые конфетки были. Сверху сладкие, а внутри раскусываешь, там белая начинка. Мелкие, помните, нет? Я сейчас только вспомнила. Вот, потому что морские камушки и арахис до сих пор есть. А такие конфеты я больше не видела. Они меленькие. Как эти, есть же этот ревейт, вот это, витаминки желтые такие вот, только зеленые. Я достала эти конфеты. Она не, вот как соловей, знаете, вот зубами скрипит и скрипит, скрипит и скрипит, скрипит и скрипит. Она спала на той стороне, по-моему, или на этой стороне. Ну, короче, несколько раз такое было, когда сохранение ложилась женщина, скрипели там или храпели. Я горсть конфет взяла, сейчас как вспомнить нужно. Да, она спала не вот так вот, а на той стороне спала. Я эти конфеты взяла и думаю, как-то нужно человека же стормошить. Я эти конфеты беру и вот так вот над той кроватью кидаю об стенку, крашеные стенки. Они рикошетом и туда. Эта женщина здесь лежит, и на ту не попасть, чтобы на ту не попасть. Я вот так присела на локоть, кидаю над той женщиной эти конфеты, но по геометрии. Если кидаешь так, оно наискосок летит на нее. Раз замокла. Я быстренько раз уснула. И среди ночи слышала, тоже она опять храпела или свистела, зубами скрежетала. Утром эта санитарка заходит полы мыть. Заходит. Это что такое у вас? Весь пол в этих конфетах по всей палате. Я молчу, лежу. Она рано утром приходит же будить. Поэтому я, блин, ну, говорят, что когда зубами скрипят, это глисты, наверное, есть. Не знаю. Никогда не могла, вот знаете, когда люди храпят. А сама, знаете, когда храпнула, я когда ехала, еще работали в училище МВД, уже, по-моему, с мужем в разводе были, там лекции, а тогда у нас ходили с вокзала до орбиты, ходили маршрутки, обычные газели маршрутки. Я на и между креслами эти расстояние маленькое, у меня ноги длинные, и я, получается, вот так всегда садилась. Я в трико, если что. Вот. Я вот так садилась, потому что плотно были эти. И поэтому, когда вот эти, заходишь в маршрутку в конце там последние кресла, вот так вот ряд, я старалась быстро, наконечник же, быстро садишься посерединке. Здесь 2-3 человека, здесь 2-3 человека. И сижу, это получается, утром с орбиты, с конечной до конечной, час едешь, потому что транспорт не так много. А вечером
с конечной, с вокзала до моего микрорайона 1,5 часа ехать. 1,5 часа, думаю, за 1,5 часа поспать же можно. И сидишь так вот, и засыпаешь. И вот так во сне голову запрокидываешь. Раз, дернулась, два, дернулась. Потом чуть ниже спустилась. Чуть ниже спустилась. Там же этих подлокотников нету, этих не подлокотников, а подголовников. Легла вот так. И уснула. И проснулась от того, что так вот. Рядом люди сидели, раз на меня посмотрели, и так ну, неудобно же, так сижу. Чувствую, опять глаз закрывается, опять голова. Опять ушла. И боюсь, блин, вот так же не сядешь в автобусе. Вот тогда я храпнула. Но я от своего храпа проснулась. Мама у меня иногда бывает, лежит днем. И заходишь, телевизор включенный, заходишь, смотришь, мама лежит, спит. Тут, видимо, на бок ложится, на спину ложится, и такой храп. Я думаю, блин, на улицу выхожу, поэтому я летом, в теплое время года постоянно на улице. Потихоньку дверь открываю, выхожу, закрываю дверь, и там во дворе чем-то занимаюсь или с вами разговариваю. И бывает, потом захожу домой, мама сидит на диване. И что где была? Я говорю, на улице. Давно ты вышла? Я говорю, ну давно, я говорю, смотрю, вы спите, храпели. Я на улицу пошла, мама говорит, я храпела? Я никогда не храплю. У мамы есть сношенница. Это папиного самого старшего брата, жена вторая. Первая у него была украинка. Вот это вторая жена, он с 2 детьми взял. Она работала раньше на железнодорожной кассе на вокзале. Ну, такая полноватая, знаете, такая полненькая. Сейчас худая, маленькая. Ну, маме 85, ей, она года на 2, на 3 старше ее. Вот. И помню, она нет-нет к нам приезжала. Уже с дядькой, по-моему, развелись они с моим дядькой. Тот 3-й раз женился. Единственный, вот, который 3 раза женат был, остальные все со своими женами жили. Вот. И вот она с работы приезжает, или там корпоратив какой-то, или там, я не знаю, что. Приходит к нам, приезжает к нам, сидит, чай пьет, там что-то покушаем. Нас же, мы уши греть не давали нам. Давай, идите, играйте, там, в телевизор смотрите. Мы уходим, и папа там посидит, ну, тоже папа на улицу уходит курить. И они с мамой дынь-дынь-дынь-дынь-дынь-дынь за жизнь. И смотрю, поздно. Ну уже куда? Она в микрорайоне жила. И, в общем, она остается ночевать. А у нас, получается, говорила, кухня. Вот так проходишь, там маленькая комната была. Это для брата построили, там пристроили. Там диван, здесь письменный стол и шифоньер. Все, больше ничего не помещалось. Маленькая комната. Потом заходишь налево. Там зал. И с зала проходная, там моя спальня была, там 2 кровати. Я вот не помню, где она спала. Но родители, видимо, в зале на диване всегда спали. А она, значит, со мной спала там. В одном у нас 2 койки были. Всю ночь храпит, друзья мои. Знаете, вот мужским храпом таким. И, знаете, вначале одна тональность, потом, видимо, во сне так дернется и начинает храпеть вообще в другой тональности. Вообще другая мелодия. Потом, видимо, поспит, неудобно, или сама услышит во сне, перевернется, вообще другая тональность. Всю ночь. А у нас, получается, между моей комнатой и залом у нас двери не было, просто шторки были. А между кухней и залом там дверь закрывалась. И у брата двери не было. Шторки были. Утром просыпаемся, мне в школу идти, родители на работу, там кому-то из них, ну или суббота-воскресенье. Встаем, у меня глаза красные, у папы глаза красные, у мамы глаза красные. Папа злой, встает, встаем, папа с такими бровями,
Мама там чай ставит, все это, чай, это сам на кухне приходим, чай, я быстро чай попью, меня с глаз долу выгоняют, и сидят, чай пьют. Тетка пойдет умоется, причешется, садится чай пить. И светские беседы. Мама или папа спрашивает, как спалось? Внимание. Тетка говорит, ой, маму Мария зовут же, Мария. Она Марика всегда звала. А папу Марзахали тетка всегда звала Мишка. Ну, ее папа со злости, это его же Женгешка, старшая сноха. Он спрашивает, Женге, как спали? Она на него поворачивается. Ой, Мишка, я у вас вообще спать не могу. Түнні бой көз ілмедім. Она говорит, всю ночь глаз не сомкнула. Я там с зала уши греют, там что-нибудь, ну, взрослые о чем говорят. У меня такие глаза там, в другой комнате. В коридоре так с зала смотрю на кухню. У папы такие глаза, еще злой же был, как татарин. Встал, чай, пиалку поставил и ушел на улицу. Тетка говорит, Мишка, что ушел? Мама говорит, говорит, садись, говорит, чай пить опять. Он говорит, попил, говорит, уже все. И она, тетка сидит, говорит, ой, я больше, Марика, у вас ночевать не буду, говорит. Всю ночь спать не могла, говорит, всю ночь спать не могла. Мама на нее посмотрит, мама никогда ничего не говорила. И вот когда вот потом, бывает она, ну, бывало приезжала, приезжает, мы сидим, ждем, скорее бы она уехала, скорее бы она уехала. И папа ходит, говорит, Женя, пойдем, я тебя провожу. Она говорит, нет, Мишка, я сегодня у вас останусь. Все. У нас настроение 0. Это бессонная ночь, знаете. Опять ложимся, она опять, куда положишь? Ко мне в спальню положит. И ночью храп такой, думаю, блин, спать не могу. На улицу выхожу, через зал выхожу, ну, допустим, в туалет. Смотрю, мама спит, мама лежит, папы нету. Во двор выхожу. Раньше, помните, мужики носили в советское время те трусы сатиновые, синие, черные. Потом мы уже пошли в цветочек. Папа в этих трусах сидит на стульчик, на табуретке во дворе, сидит, курит. Беломорканал. Там дым такой. Я уж, папа говорит, куда пошла? Я говорю, в туалет. В туалет схожу, прихожу, возле папы сяду. Папа говорит, иди спать, замерзнешь. Я говорю, пап, там татишка храпит. Твою мать, я тоже спать не могу. Мне завтра на работу. И причем утром, каждый раз, как она ночевала, утром за чаем мама спрашивает, коллега, қалай ұйықтадың? Она говорит, ой, Марика, что ты спрашиваешь? Я, говорит, вас вообще спать не могу. Папа злой такой, разворачивается, уходит на работу. Вечером приходит, дверь кухни открывает. Я там на кухне, допустим, она говорит, Синаш, иди сюда. Я подхожу к папе, говорю, пап, что? Моя Женгишка здесь? Дома? Уехала или дома? Я говорю, уехал. Сейчас я вам сниму. Вышла и проснулась она. Лежит, как мужик, храпит. Да твою мать, только пришла, села, она опять начала храпеть. Ой. Вот. И папа меня подзывает, говорит, Синаш, тетка твоя уехала или дома? В дверь. Я говорю, ой, она утром уехала. Папа такой,
Дверь открывает, сразу хозяин пришел. Мама такая, давай чай там, туда-сюда. Мне мама никогда по горячей рук не лезла. Папа с работы приходит, там, какой бы, если злой, допустим, видно, когда с такими бровями. Мама быстро, молча, покушать, чай, все. И потом, если нужно, потом папа сам расскажет. И папа такой сразу домой злой заходит, мама на нее посмотрела, все, значит, рот на замок. Покушать приготовила, покушал, чай по первую партию, пару пиалок выпил. Папа сидит. Мама на нее посмотрит, молчит. Папа говорит, во сколько твоя Амсенка уехала? Мама говорит, ну ты, говорит, уехала, когда она сразу на работу поехала. Папа говорит, ты ей скажи, говорит, пускай она, говорит, нас не ночует. Мама говорит, ну как я ей скажу, говорит, не ночую. А папа говорит, почему она к себе домой не едет? Ну, с вокзала Алматы-2, она на второй Алмате работала, там по Ташкентской, мы почти на Ташкентской жили, вот Ташкентская Коммунистического, а мы Ташкентская Байзакова жили. А она жила в микрорайонах. И мама говорит, ну ей, наверное, к нам ближе. Он говорит, и что теперь, говорит, это ладно, говорит, летом можно на улицу выйти, говорит, посидеть, покурить, говорит, а зимой, ну она и зимой оставалась у нас. Ой, друзья мои, это наверное, вот сейчас вот в фильме уже показывают, там какие-то вот такие на подбородок, что-то вот какие-то вот вешают, чтобы не храпели, наверное, не знаю, или нос, или куда втыкают их. Я думаю, это, наверное, болезнь все-таки. Не знаю. Храпать, друзья, это страшное дело. Когда не поспишь, блин, одну ночь до вторую ночь. Вот, наверное. О, я с вами поговорил, у меня сон прошел. Симона. Я этот пуфик еще поставила за дверью к себе. Наверное, пуфик надо вот убрать, чтобы она пошла туда, в спальню на диван спала. Это всю ночь будет храпеть вот это вот. Ладно, другие. Сейчас все равно пойду голову мыть. Ой, у меня голова уже жарко стала. Уф. Ой. Ух. Видите, как зашила и перештопанный платок, шаль. Красотка. У всех лица как лица, одна я царица. Ох, как жарко стало. Пошла смываться я, друзья. Пойду смываться, мыться из баиньки. Ой, баиньки. Все, другие, давайте. Ваша Зинаш. Уф, жара. Дома жарко, еще отопление не отключала. Сейчас пойду мыться, окно открою здесь. Вроде прокрасилась. Вот это была прозрачная, уже, видите, покрашенная вся. Все, другие, давайте. Ваша Зинаш. Не храпите по ночам.